Лев просит о помощи гориллу. То, что произошло дальше, оставило ученых безмолвными. Все началось утром, на которое никто не обратил внимания. Еще один день в заповеднике, где солнечные лучи пробивались сквозь деревья, словно золотые копья, а воздух пах землей и потом. Рейнджер Элиас проходил по этим тропам сотни раз, но на этот раз что-то казалось не так. В джунглях было слишком тихо, ни обезьяньей болтовни, ни птичьего щебета, только неподвижность и гул чего-то ожидающего. Элиас остановился у края южной границы, где деревья редели и начиналось болото. Его глаза сузились, заметив движение в кустах. Серебристо-спинная горилла по имени Каззи, когда-то спасенная сиротой, теперь выросшая, сильной. Что-то было не так. Каззи не принимал угрожающую позу и не предупреждал. Вместо этого он нервно ходил кругами, глаза зафиксированы на Элиасе, почти умоляя следовать за ним. С странным ворчанием горилла повернулась и исчезла среди деревьев. Элиас бросил рюкзак и последовал за ним. Каззи двигался как тень, заставляя Элиаса бежать, чтобы не отставать. Внезапно горилла остановилась под освещенным солнцем просветом. Элиас шагнул вперед, затаив дыхание. Огромный лев-самец лежал там, грива потускнела от грязи, одна лапа искалечена в старой металлической петле, кровь пропитывала землю. Его грудь поднималась от поверхностного дыхания. Его глаза, притупленные болью, смотрели не на Элиаса, а на Каззи. И Каззи не боялся. Горилла подошла медленно, скорбно, словно узнавая что-то более глубокое, чем опасность. Лев не сопротивлялся. Он просто слабо моргнул и опустил голову, сдаваясь. Два короля своего мира, один сломленный, другой пытается помочь. Элиас вызвал подкрепление по радио. «У нас лев в петле браконьеров. Он быстро теряет кровь. Везите все необходимое». Пока люди готовились, Каззи оставался. Он сидел рядом со львом, неподвижный и молчаливый, предлагая свое присутствие. Дыхание льва стабилизировалось, когда Каззи тихо ворчал. Элиас стал свидетелем того, как природа бывает безжалостной, жестокой и порой невероятно доброй. Когда прибыло подкрепление, Элиас ввел транквилизатор, пока другие распаковывали болторезы. Каззи отошел только когда люди приблизились, но не ушел. Вопросы пульсировали в голове Элиаса. Как Каззи нашел его? Почему ему не все равно? Ничего не имело смысла, но факт оставался фактом. Горилла отказывалась позволить льву умереть в одиночестве. Когда лев был седирован, команда работала быстро. Петля глубоко врезалась в плоть, вызвав инфекцию. Один неверный разрез мог стоить лапы. Наконец, с последним усилием петля раскрылась. Кровь хлынула из раны. Ветеринар очистил и перевязал ее, пока Каззи наблюдал неподалеку, издавая низкое ворчание всякий раз, когда лев вздрагивал. Элиас никогда не видел такой эмпатии между видами, особенно естественными соперниками. Что-то невысказанное прошло между ними. Льва погрузили на носилки и в транспортный грузовик. Каззи следовал пешком через деревья, держась рядом с дорогой, постоянно наблюдая. На станции льва поместили в восстановительный вольер. Команда наблюдала за ним по сменам, озадаченная его неестественным спокойствием. Даже просыпаясь, он не метался и не рычал, потому что Каззи был там. Серебристоспинный горилла последовал до станции и теперь сидел за забором, глядя в вольер льва. Элиас не прогнал его. Он сел рядом с ним. Вместе они наблюдали за дыханием льва. Новости распространились быстро. Ученые звонили, журналисты отправляли электронные письма, но Элиас не отвечал. Это еще не была история, готовая к публикации, не пока она все еще разворачивалась. Состояние льва стабилизировалось, не вылечился, но живой. Каззи оставался, отдыхая у вольера каждый день, словно стоя на страже. Элиас чувствовал, что между ними что-то произошло в дикой природе. Что-то,
что связало этих двух королей за пределами инстинкта. Прошло 3 дня. Лев ел понемногу, иногда рыча от боли, но никогда не набрасываясь. Каждый раз, когда он шевелился, он смотрел в сторону, где сидел Каззи. Элиас записывал все, ощущая, что они являются свидетелями чего-то, что наука не может объяснить. На 5-й день лев болезненно встал, его перевязанная лапа дрожала. Все замерли, руки на транквилизаторах. Но лев, хромая, подошел к забору, прижался к сетке и положил свою массивную голову там, где ждал Каззи. Каззи придвинулся ближе и протянул руку. Одна огромная черная рука у забора, пальцы возле морды льва. Лев закрыл глаза. Это было больше, чем просто близость. Это были воспоминания, связь. В ту ночь Элиас искал в старых журналах заповедника. Что-то в ошейнике льва беспокоило его. Перепроверяя записи, он обнаружил, что лев осиротел в детстве и был выращен рядом с молодым вольером Каззи много лет назад. Старые записи показали, как львенок и подростковая горилла взаимодействовали через забор, имитируя движения друг друга. Это не было случайностью. В своем отчаянии лев искал единственное существо, которое когда-то видело в нем больше, чем добычу или хищника. И Каззи тоже помнил. Прежде чем Элиас смог поделиться своим открытием, предупреждающий крик льва заставил команду броситься к вольеру. Каззи стоял прямо, сжав кулаки. Радио затрещало. Следы браконьеров обнаружены к западу от южных ворот. Множественные признаки, возможно, вооружены. В течение нескольких минут сработала система оповещения заповедника. Рейнджеры вооружились. Из кустов появились 2 мужчин, один с винтовкой, другой с мачете. Каззи не ждал. Он ударил кулаками по сетке, яростно рыча. Браконьеры заколебались, затем один поднял винтовку. Выстрел попал в забор рядом с Каззи, затем безвредно рикошетил. Из-за браконьеров выскочили несколько членов группы Каззи, бросаясь в атаку с невероятной силой. Браконьеры сбежали. После этого Каззи медленно подошел к вольеру льва. Лев прижался телом к забору. Каззи прислонил лоб к сетке, лев сделал то же самое. 2 короля, разделенные только сталью и временем. Это была не просто дружба. Это были защита, признание, сострадание. К утру заповедник стал феноменом. Кадры распространились по интернету. Миллионы смотрели, как серебристоспинная горилла защищает раненого льва от браконьеров. Появились заголовки. Когда горилла охраняет льва, невысказанная связь природы. Внутри заповедника Элиас наблюдал, как лев реагировал на присутствие Каззи, замедляя сердцебиение, расслабляя мышцы, лучше питаясь и спя. У всех были теории, но не было ответов. Старые записи показали краткую встречу 6 лет назад. Львенок и юная горилла взаимодействуют через забор, имитируя друг друга. Момент, который никто не мог представить, мог так много значить. На 7-ю ночь лев стоял дольше, шаги увереннее, в глазах тоска. Каззи наблюдал с растущим беспокойством. Нависало решение — постоянный уход в заповеднике или выпуск. Держать льва за оградой навсегда казалось предательством. После представления своих выводов Элиас предложил что-то новое — общую защищенную зону, минимально ограниченную, позволяющую обоим животным доступ к их инстинктам, независимости и их связи. Несмотря на сомнения, ответ был прост. Они уже выбрали друг друга. Утро выпуска пришло тихо, без прессы, без камер. Лев стоял выше, шерсть начинала блестеть. Он шел с хромотой, которая больше не выглядела как слабость, а как память. Каззи сидел под деревом, глаза никогда не покидали льва. Элиас открыл ворота. Лев шагнул вперед с целеустремленностью, ненадолго остановившись. Каззи поднялся. Они пошли друг к другу с узнаванием. Посреди поля лев опустил голову к плечу Каззи, а Каззи нежно положил руку на гриву льва, жест благодарности, который все наблюдающие узнали.
В течение следующей недели они делили гибридную зону, иногда пересекаясь в дружеском молчании, иногда блуждая отдельно. Ученые прибыли, репортеры запрашивали доступ, но Элиас хранил тишину. Некоторые истории не предназначены для заголовков, они предназначены для того, чтобы их чувствовали. Кадры в конечном итоге станут вирусными, но к тому времени Каззи и Лев уже давно исчезнут, сливаясь с лесом, где они принадлежали, свободные вместе. Элиас остался позади, наблюдая, как их силуэты исчезают, не следуя за ними. Некоторые истории не предназначены для завершения. Они предназначены для того, чтобы передаваться, как легенды, которые джунгли все еще шепчут на ветру.